сам принцесса Мононоке. Аплодисменты. Покрывали глухие леса, в которых с незапамятных времен обитали древние боги. Без своего бога Мононоке из демонов превратятся в обычное зверье. И если проредить лес и избавиться от волков, здесь будет богатый процветающий край. Может, и принцесса Мононоке станет человеком. Замолчал, да? Хоть зарежу. Будешь знать, как мне зубы заговаривать. Какой речистый! Не люди! Люди